Так, сейчас будем форсировать реку. Морозы были сильные, за 20-ку. Река замерзла хорошо, вроде не глубоко, но вот эти вот подъемы резкие. Я хожу спокойно, не проваливаюсь. Такая широкенькая. Будем пробовать на 80-ке проезжать. Саня едет. Сейчас будем глядеть, что получится. Середина все равно должна провалиться, по идее. Глянь-ка, гордо идет. Тут даже никакого экшена нет. Мы даже не провалились. Я провалился. Колеса поменяли, цепи поставили круговые. Проехали вообще без напряга. Посмотрим, что будет вечером. Речку проехали. А тут болотину не проехали. Хотя она нам и не надо. Это не наша делянка. Протоптали дорогу. Намотал насыпано. Опять я сейчас можу обратно.
Она выскочила, наверное. Пойдет. Что это было? Оторвало, бля. Вот такие у нас морозы. Дороги. Морозы по 20 градусов не помогли. Пока не застелишь, сюда не проедешь. Делянка он через 20 метров. Заснять тебя. Опс. Не прошла. И ей не хватало много. Чуть-чуть, сука. Ну ничего. Надо, чтоб Сашку дернуть за макушку. Чуть-чуть не прошла, блядь. Так прошла бы, была бы у окна нормально. Ну что, ваши ставки, господа. Лучше видно. Проскочим? Видишь? Понимаете, ставка. Если что. Поехал туда, проедет, туда, проедет. Ладно, Саш? Ладно, вот песню заду. Думаю, что это вставать.
чуть-чуть провалились. Чуть-чуть дохуя. Давай, блядь, почти 2 метра. Завтра, блядь, будет сладко, нахуй, пробиваться. Да, блядь. Хорошо, Саш, видишь, и как раз Саша провалила, блядь, трюхная сторона. А это вот да, вот ты не вылез, вот и провалились. Перегрузка. Ладно, посмотрим, что будет завтра. Что завтра?